Он же думает, что он блогер. Снимай, не хочу, чтобы меня видели таким. Мне кажется, я наемся. Взяв курс на высоко. Ты думаешь, что они Сталин? Он же думает, что он блогер. Девушка, можно сказать? А я Сталин. Вы блогер? Блогер, добро пожаловать, я Сталин. А это Наполеон. Да, он женщина. Он всегда это скрывал. А ты... Кто-то смеется. Это публика. Публика. Ой, правда? Папик! Сейчас ночью наши посиделки превратятся просто в посиделку. Нам нужно Ребят, давайте серьезно обсудим. Поехали, помахаем. Касиком купили Жене духи. Да, Касик? Смотри какие. Она давно хотела, короче, молекула какая-то 0,2. Вот. Говорят, крутые. Дорогие друзья, он настолько острый, что вот уже через картонку я, пожалуй, возьму через салфетку. Ну, короче, это не смешно, Лёх, давай нормально. Это смешно. Никто не смеется, ожог рук. Я буду газовым баллончиком брызнуть в глаза. Игорь, не снимай, не хочу, чтобы меня видели таким. Блин, я попробовал сейчас, вот видите, вот здесь в конце, тут еще жесть вообще прям происходит. Вот эта говяжья котлета была сырая, но от соуса она пропеклась. Заехали в деревню, короче. Точнее, не в деревню, в Рогово. У меня тут вейп-шоп. Вот, забрали деньги, едем в Москву обратно. То есть после вчерашнего дня, конечно, жестко было. Вчера было много интересных. Вы, наверное, сами уже увидели. Поэтому я вчера уже все снимал. Нет, Чего нет? я не хочу с тобой разговаривать. Bitch up from the land till I die. Till I die. On the east side till I die. Till I die. Bumping that bone thugs till I die. Till I die. In the hood I'm good till I die. CLE till I die. Oh. Ты обиделся? Я сделал выводы. Это история, парень. Это то, что ты знаешь, что я знаю. Охереть, какой кран, а? А что в нем? Необычный. У меня такой же с утра. Пойдем в свои. Будем ездить и драться на заправках. Это Тимур шутка. Зачем ты пиздишь контент? Контент. Игорь, в интернете как на войне. Кто успел, тот Жень, и что ты сказал. водку пьешь? Жень, ты офигела? Так, Что, ладно. алкоголь? Игорь. Давайте у Жени будет этот кликуха алкоголь. Эй, алкоголь! Погнали! Давайте будет кликух кокаин. Давай. Давай попробуем. Кокс. Нет, там другая. Ну позови меня. Кокаин. Что? Кокаин. Что? Как дела? Нормально. Антон Галюля. Знаете, да, фанаты подарили мне цветы. Я вот иду их продавать. А, нормально, нормально. За Потому что сколько? хочу есть А. в Макдональдсе. Можете купить гамбургер? Не надо, я всего добьюсь сам. Цветы. Помнишь Саню, друга с этого, с дачи, Муля? Муля, если ты нас смотришь, привет тебе. Лёха, у тебя новый смех. С ума, что ли? Через Ленинский перебежать Смех. на красный свет.
Че, слабо, что ли, Лех, раньше? Как он сюда подходил, говорит, ну чё, где Вася-то? Я чуть не упал. И что делать? Я чуть не упал, ребят. Да все насрать. Здравствуйте. Сосисочки. Надо нам двинуть. Что ты ешь? Опять с камерой. Да. Я мармелад. Я так рада вас видеть. Владимир, сколько лет? А че Лех там один остался? Смотри, такая голова торчит. Что вы планируете делать? Что мы сейчас поедем? Мы тусить по-жесткому отрываться, как Не, ну всегда. реально, поедем Это туда, на куда? камеру. Это твой дом. Смотри, смотри. Дай мне свой имейл, да я добавлю в инста, но только не в СП. Да ты не нашла принца, но ты нашла лавэ. Ты не нашла принца, я не тот, я не тот. Как дела? Как дела? Красик, как дела? А? Красик. Он уже мальчик. Малышка, подвезу. Будем сейчас к бабушке на юбилей 80 лет тусоваться. Да, Жень? Готова отрываться? Сегодня отрываешься? Мне надо делать селфи. Так мы не танцуем. Там мы наркотики. Там сначала наркотики употребить, чтобы танцевать. Вот он. Ему открой. Только аккуратнее, чтобы он не развалился. Вот он. Смотри, какая котлетища. Больше, чем у тебя. Вот он, малыш. По этой дороге обычно гоняю, а тут еду пешком. Это дорога к МГУ. А, на этом, на велике. Малышка, не грусти.